Они нашли ее ночью, мать-одиночку, которая услышала слабый стук из-под земли. Сначала она подумала, что это ее воображение, но стук повторился. Она выкопала руками, пока ногти не треснули, и вскрыла старый деревянный гроб. Внутри мужчина в дорогом костюме, весь в грязи, едва дышащий. «Пожалуйста, не дай им вернуться», — прошептал он. Она помогла ему выбраться, но в ту же секунду услышала шаги в лесу. Он посмотрел на нее с ужасом. «Они идут за мной, и теперь за тобой». Туман начал сгущаться. И в этот момент она поняла, спасая его, она впустила в свою жизнь опасность, которая уже стоит прямо за ее спиной.